Маринка, балеринка и Маргарита Митрофа. Ой, нет. Сейчас мы купались песика. Да? Он прыгал... Купались песика, рита ты русская? Купали песика, я говорю. И он нас очень сильно обрызгал, понимаете? Да, это очень отличные сильно. новости. Да. Просто шикарно. Он быстро высох, поэтому все хорошо все хорошо. И вот да, фоточки здесь. можете посмотреть на моем инстаграме. А ты что, выложишь, что ли? Конечно. Башня. собаку выложишь. <свят> я тебе авторские права <свят> не давала на это. Нет, Моя что? собака. не понимаю, я специально говорю для влога, типа, как они говорят. Конечно. Фоточки можете посмотреть в моем инстаграме или на моей страничке ВКонтакте. А еще будет скоро новый влог, что в моей сумочке, точнее, что в моем рюкзаке старом и вонючем. Еще у меня есть маникюр. От самого крутого эм, от меня. Да. Ну, то есть, как бы от, от себя. А, от меня, да. Потому что я на самом деле мастер э, в делать маникюр. Видите, как он красиво об, обгрызанный. А вот у меня вот оба. Ну, у Арины подешевле, конечно, маникюр. Ну, в общем, да, да. У меня подороже. Шлак, он просто дешевле всегда выходит, да. Да, а у меня лично такой свой дизайнерский маникюр. А, и, конечно же, все подумали, что я в тележке. Конечно, это тельняшка. Да. Это платье из самого крутого магазина в Ефимовской. Ефимовский, да. Это самый крутой Самый город, крутой город в мире. Вообще в России и во всем мире, да. Пойдем на речку. Лита, опять ты сидишь в телефоне, пойдем. Мне просто надо сообщение ответить. Фу. Фу. А! Фу. А! <Фу>. А! Сейчас бы я навернулась. Боже. Меня Отличный не снимал. свет. О. Здесь очень классно. Сколько метров здесь? Хотя если я их что завтра у меня будет болеть горло и вообще я буду болеть. Ты что за меня держишь драгоценную руку? Ты я на сейчас упаду вместе с айфоном. Фу, все, мы с речки и, ой, у меня, кажется, аллергия начинается, то ли на траву, то ли не знаю что. Это ужасно. Если я сделаю так, буду шекси, шекси, именно шмекси. Ой, ой, сейчас меня замотало. Только что-то я не причесываю, ну ладно. Мне хочется вырубить птичек, да. Нет, они красивые, это я не спорю. Красивые. Просто они напевают одну и ту же ну, так мелодию. у меня руки вот тут, они какие-то огромные. Да ладно, нормально у тебя руки. Просто у некоторых такие аккуратненькие, понимаешь, они огромные. Вот сейчас, сейчас, сейчас. Нет, не допела. Вот, Ну что ж, сейчас уже вечер. Уже, я не помню, сколько часов я не смотрела. Я иду за Ритой, она после бани. А меня Аллан так умотал, это кошмар просто. Он забирался кучу раз плавать, и я вся мокрая. В общем, я встретила Риту, и мы идем гулять. Пока тут человек фоткается, он тоже с селфи-палкой своей. И просто нереально стоит, просто это какой-то кошмар. Ноги у меня все искусанные уже. Это ужасно. И уже такой вечер. И вообще здесь, в деревне... Вообще деревня находится в северном крае. Но она близко к Вологодской области тоже находится. Но вообще в Ленинградской она находится. Читаю далеко как-то ушла. Ну ладно. Вот. И вот такая северная страна достаточно. И здесь, как и в Питере, белые ночи. Прям светлеет очень. Даже здесь нету темноты, как в Москве. К примеру, у нас уже... Ну, в это время, конечно, не... Что ты делаешь? делаешь? А, ты булавочку заколол. Если у нас в Москве в это время уже так начинает темнеть, то здесь светло полноценно. Здесь даже иногда бывает днем так. Как вам моя футболочка? Я рокер, типа, на самом деле нет. Я металлист. Нет, это тоже нет. Мы когда-нибудь зайдем до речки или нет? Я уже здесь Сколько нахожусь, я не могу дойти до конца первой половины деревни. Хватит, пойди, давай а, пойдем. Что что? Да, всё, всё. Мы в общем пришли к мосту, да. к нашему любимому. Любимому. Помнишь, да. как мы плевались с моста. О да. Слишком стрёмно ходить по этому мосту, реально. Он весь шатается. Нормальный мостик что ли? Да. Никто Ой. не хочет его очинить. Огромный мост здесь раньше был. Да, я его хотя уже и не, ездили, не помню. Ездили, я помню. Раньше по этому мосту ездили большие фуры. Сейчас сделали трассу нормальную. И мост развалился. Боже, здесь дырка огромная. Ха! О, боже. Вот этот трамплинчик такой маленький. Это клавиша. Это клавиша, это клавиша. Ну, что ж, пришло время сказать всем пока. Это было мое первое видео О, на влог, канале, не хотя влог. не, не первое. Да замолчи! Это было не первое мое видео, но ладно, первый влог. Это же не первое, у меня есть видео обращение к Лисычёвой, где там просто очень много. Ну вы знаете, кто это такая, да? Ну, в общем, всем пока, до новых встреч. Пока.